Следующий спортсмен с красным поясом выйдет за пределы ковра. Расул, блядь, смотри, блядь. Дай в ногу, дай! О! Хорошо, хорошо прям. Правильно, правильно, смещайся с ударами только. Обоюдный. Корпус, корпус. Прямая нога сейчас, прямая, прямая. Прямая нога. Лоу наружный дай. Снаружи лоу. Да надо получить. Наружный, Расул, когда выставляет. Ей увереннее. Бал красный. Он красный там и синий, блядь, дал. Бля, вот он бьет, это пиздец, блядь. О, прям. Стоп. Ростовая техника. Активность синий. Расул, несколько ударов. Давай, раз, два. Да нет, раз, два. О! Стоп. Да не выходи ты назад. Красный. 1 балл синий. Нет, нет. Там не в голову было, ебать. Исправно интересно сейчас будет. Работай, Расул. Правый знак. Да не ложишься. Встань, возьми ногу. Ногу возьми. Расул. Расул, время, блядь. Замечание спортсмена с красным поясом в нарушении правил. Стоп, стоп. Ростовая техника. Активность синий. Расул, давай, время мало. Давай. 30 секунд. Долбись. Берись. Гол. Гол. Вот еще. Давай, давай. Еще, Расул. Давай. Бей. Гол. Давай, давай. Расул, зарубайся. Гол. Давай, не падай больше. Нарушение правил. Красный 1 балл синий. Да, блядь. Серега, давай, делай до конца! 10 секунд. Где- Красавчик! Делай! Все, заебись! Все, красава! Красава! Мера предупреждения за выход за пределы 1 балл синий. Все, красавчик! Серега! Победа Бабалова одержал спортсмен с синим поясом. Смотри, вертушку все